Ранок на тисі продовжується. Очолимо. Ми, ми, ми мали змогу з вами переглянути мультфільм Ігри драконів. І до речі, ну от ми переносимося в цю студію. У нас теж людина, яка е, безпосередньо з вогнем на ти. Тож в студії програми «Ранок на тисі Сергій Зерк-Порицький, артист вогняного жанру. Доброго ранку! Доброго І доброго. не просто артист вогняного жанру. А чому вирішив Максим порівняти нашого гостя з драконом? Тому що е, наш гість він бризер. Що ж це означає? Так, що таке брезер? В общем, та артист, який дишить агнем, буквально смислі по-англійськи, fire breathing», то тобто бризер. Як давно ви почали займатися саме от, от цим? Як взагалі, ви взагалі пов'язали своє життя з вогнем? Чи це є ваше хобі, чи це є ваша робота? Взагалі, чи пам'ятаєте ви перше своє знайомство взагалі вогнем? Можно по-русски, да? Так, так, звучай. Помню, конечно, это было 7 лет назад на острове Хортица в Запорожье, то бишь. Там была сходка определенной компании, если, если подробно это я еще был помоложе, играл во всякие игрушки онлайновые, и то есть это была сходка клана в этой игрушке. И там вот у одной девчонки, она занималась этим, был огонь, были вот эти пойки огненные. Попала перший раз в руки і все пошло поїхала. А чому зупинилися саме на бризингу? Адже є безліч різних вогняних технік. Якщо ти добре ними володієш, то в принципі ти своє життя ризику ну, мінімальному якомусь. А бризинг це, ну, це для мене найвищий ризик небезпеки. Я не знаю, що може бути гірше, це тільки вийти в костюмі, який весь повністю палає. Ну і в такому костюмі був. наверное, ще хуже це огнеметчик. От, у которого балон за спиною. А, <laughs> Этот... ну так. так. А, ну, ви вже самі дали ответ на питання, тому що це вариант, варіант, самый опасный, більше всього огня, і це захватывает. Яка є небезпека пов'язана з цим мистецтвом? Тому що, коли дивишся на виступи... Ну, на виступи фаєрщиків таких вже профі, особливо. Але і на починаючих, в принципі, теж вони добре заучують певні елементи, і коли вони крутять вогнем, здається, все це так легко в них виходить. Але насправді тільки людина, яка присвячується час, вона знає, яких титанічних зусиль це варте, так легко рухатися з вогнем. Скільки вам знадобилося часу, щоб навчитися, ну так, щоб ви собою були задоволені? Ну, года три. Я думаю, точно. Ну, хотя э, можно прозаниматься и три месяца и быть собой довольным, да, то есть у каждого планка своя. Э, просто был, был определенный оппонент, что ли, да, то есть я задал себе цель. Когда-то я увидел первый раз француза, которого как бы, все считали лучшим лидером в мире. И вот, увидев его однажды, я сказал, я хочу его уделать. И мне на это понадобилось около трех лет. Взагалі, що починається okay. Тренування бризингу, тобто, перш ніж дозволити собі використовувати якісь палаючі знаю, рідини, як потрібно тренуватися, що потрібно робити для того, аби просто хоча б грамотно навчитися, я не знаю, видавати струмені, от хоча б води, ну взагалі на чому тренуються починаючі бризери? Ну, в общем, тренуються якраз водою. У води немножко другие свойства, тобто її слажні розпиляти. почему, почему ее нужно распылять жидкость, да? не просто там выплевывать. Потому что ну, само топливо жидкое, как ни странно, но не горит. А, горят пары. Но так как мы не паровые машины, нам приходится имитировать пар в виде мелкой дисперсии. То есть нам нужно распылить в мелкие-мелкие капельки, да, в воздух. Это что-то типа пара, взвесь такая. Вот она как раз горит. И чем качественнее ты распыляешь, тем лучше, в общем-то, результат. То есть, если, ребята, новички, у них очень много капель летит на землю, очень много расхода, который, по сути, не сгорает ребята, которые уже поопытнее, у них вот этот коэффициент э, полезного действия, да, он повыше. То есть горит уже все, все, все горючее. Ну, то есть тренируемся на воде, если ты уже научишься э, распылять воду так, чтобы получился туман, да, то с горючкой точно не будет проблем. А какие, я не знаю, специальные техники дыхания? Э, что взагалі, от чего нужно застерегаться и что нужно каждый раз, когда ты брызгаешь, помнить? В э, каких помилок не следует допускать? Ну, это очень э, актуальная тема, есть действительно упражнения на дыхание, и мы как раз, когда вот фестивали проходят огненных искусств чаще всего я провожу какой-то мастер-класс по выдыванию огня, и там как раз показываю, ребята, какие-то базовые упражнения да, на дыхание. То есть часть может быть из йоги, часть уже непосредственно чего-то доработанного. Опасность очень большая, это и к вашему вопросу, который мы немножко пропустили многие люди не понимают, в чем опасность. То есть они говорят, ой, ну там зубы портятся, ой, там может быть желудок. Это все мелочи. Опасность гораздо глубже и серьезнее. Если человек неправильно вдохнет, он может вдохнуть часть горючего в легкие. И когда-то я допустил очень серьезную ошибку такую во время выступления и очень-очень долго останавливался. То есть происходят химожоги обширные, происходит пневмония двусторонняя. Ну, і якби в саме плохому варіанті можна не вижити. Переживши навіть такі випробування, пов'язані із здоров'ям, не зупинило це на шляху до брезінга? Чи можливо десь а воно мені треба так так, своє життя, такій небезпеці? Чи можливо навпаки по-іншому просто подивилася на цю ситуацію взагалі на те, чим займається? Та не просто подумав, я вже чітко сказав, що все, я бросаю це дурацьке заняття, а, ну, десь через рік почало ламати. То есть ты по-прежнему приезжаешь на какие-то фестивальчики, покрутоны, ну, то есть как бы на улице, да, какие-то джемы происходят. И вот душа болит, хочется тоже выйти, повыступать. То есть, ну да, это может с какой-то стороны нет мира сего. Но очень захотелось вернуться на сцену. И именно это стало мотивацией для того, чтобы наоборот более качественно разработать легкие, после травмы их вернуть, так сказать, в боевое состояние. Да? То есть я неизвестно, с какими бы последствиями на самом деле я остался после этой серьезной травмы, но мне очень хотелось вернуться, поэтому тренировался, раскачивал легкие, восстанавливал их и вернулся. А как до вашего захопления ставляться ваши родные, ну и друзья, не фаерщики? Тому що різні є погляди, часто її засуджують, кажуть: ой, та на що це тобі треба? мало Рукаш в житті там, знаю, та, мало в житті небезпек, а ти себе ще наражаєш, і ще на якусь небезпеку. Ти молодий, тобі дітей треба вирощувати, там іти на якусь занудну роботу, там сидіти в офісі, як, як су суперечити таким поглядам. Чи є поглядом, вони да. взагалі? Uh, в початку так і била, де саме що сторони. там какой-то ерундой занимаешься. Потом, когда уже начались какие-то первые успехи, то есть там там выступил, там выступил, вот на каком-то международном фестивале, там на, теле, на телевидении пригласили, там какой-то рекорд, еще что-то, еще что-то, уже поменялось почему-то мнение, уже начал постить сам у себя на страничке, то есть гордиться, хвастаться, рассказывать своим знакомым. Ну, наверное, понял, что... Я з головою підходжу к заняття, не просто з ребячеством, еге, да, гей, гей піду огнем подышу, а именно, ну, з розбором техніки і всього остального. То есть, за меня можно не а що особисто вам дає участь у різних конкурсах і взагалі, коли бачите там молодих, перспективних, тих, хто хоче вчитися, хоче дізнатися щось нове, які ваші емоції? Це дуже добре, якщо є такі учасники. Буду честным, не всегда это так. Я просто... участники балбесы просто. Вообще, давайте так, по чесноку, большинство фарщиков людей, которые выступают с огнем, балбесы. А те, кто дышит огнем, из них самые большие балбесы. Потому что ну так сложилось. Огонь, он много работы делает за нас, а тут много огня. Ты вышел, плюнул, все овации, все крики твои. И начинает формироваться такой механизм, ну, я молодец, все, я все умею, я умею все, чтобы получить вот эти аплодисменты. А это же как, ну, как наркотик для каждого артиста. Мы выходим на сцену для того, чтобы получить вот эту порцию э, внимания, восхищения, вот этих оваций. И да, нужно заставлять прям вот из-под палки бризеров, начинающих тренироваться, чтобы не оставаться вот на уровне, там я поплевался три месяца и все, я выхожу и я крутой, а чтобы все-таки учился, может быть привнес что-то новое. А для вас вот брезинг это больше хобби, чем уже как профессия, вот я уважаю это Ну это наверное уже наоборот прошло этап профессии, то есть в свое время у меня был шоу проект и это было основной деятельностью. Не берусь навязывать кому-то, да, есть цитатки из интернета, что лучше Работа – это хобби, в которое ты превратил в работу и так далее, ну или там, которая приносит деньги. Я вот оставил это в качестве именно хобби. То есть работа – это работа, у меня есть работа, я ее обожаю, но фаер – это хобби. А, до речи, ну вот хотел такое обширное вопрос поставить. Вы есть за Курдону в Беларуси в Ужгороде впервые, или нет? Я уже второй раз здесь, потому что это второй фестиваль в Ужгороде. От, бачите, знову прив'язка до фестивалю. Взагалі, що вам подобається в нашому місті, і як ви от, як людина, яка в ну, другий раз приїжджає до нашого міста, що можете сказати взагалі про організацію і фестивалю, зокрема Фаерлайф Fest, і взагалі про, про наше місто, от, як туристичну розумінство Закарпатської області? Mm, ну, хорошо, давайте почнемо з міста. <coughs> Всі города, які вот, знаходяться в західній частині країни, да, Львов, Фугород, Білорусі це Брест. У них есть своя, конечно же, изюминка, то есть они похожи на, именно на Европу, на вот эти брусчатые улочки, узенькие, тесные, вот эти уютные кафешки, очень приятно гулять, ходить и, и так далее, смотреть. То есть я бы, может быть, с удовольствием перебрался в один из этих городов жить, может быть, в будущем. А, Ось по поводу... так, Ужгород, <laughs> очикуй на нового мешканця. А, по поводу организации, ребята супер молодцы, никто не ожидал еще в том году, что с первого раза настолько классно выстрелит. Ну, то есть мы ехали, да, а, окей, пригласили, окей, фестиваль, фестивали бывают разные, есть уровнем пониже, есть уровнем повыше, но, ну, окей, ребята, первый раз делаем, давайте как-то внесем свою какую-то лепту, да, чтобы сделать его лучше. Но было все очень круто. На уровне крупных уже таких мастистых фестивалей, которые там более известны. Э, может быть, иногда им не хватает рук, но это мелочь. Все очень классно сделано. Головне, что в основе оно все организовано правильно. Да. А як можете оцінити взагалі вогняне мистецтво у нас в Україні? Воно розвивається, в якій воно зараз стадії розвитку? А... Ну, оно в любом случае очень высокого уровня. Об этом могут сказать даже вот э, ребята, которые приезжают там и из Франции, и из Германии, как в этом году, да. То есть у нас э, своя уже такая э, культура файра сложилась, да, вот в наших странах бывшего СНГ. Э, он более сценичный, он более яркий, такой, именно зрелищный. То есть там вот больше это как-то ну, я имею в виду, вот, в западных странах, это больше а, выходит артист, он обычно, обычно и там какой-нибудь серой одежде, да, там, чуть ли не в домашней. И упор делается на то, что вот он искусственно манипулирует реквизитом, да. А вот эта вся массовость, вот эта огромная там куча пиротехники, вот эти супер классные костюмы, по мне это превращается в шоу полноценное, да, уже совсем другого уровня. И это как раз в большей степени вот в наших странах принято так делать. И плюс, когда там и те, и другие обмениваются опытом, мы получаем в дополнительно, да, еще какой-то прирост техники. Есть мнение даже у некоторых там стариков, что Fire уже там потихоньку утихает. Fire этим... да, уже фаер. не торт. Я с этим соглашался бы. То есть всегда, каждый год есть новички, есть очень приятные новички. Да, в этом году был коллектив из Киева, они буквально год занимаются, но они очень классный уровень показали. То есть файл продолжает расти, развиваться и как бы во многом утирает нос другим странам. Я хочу поблажать Подальшого тільки найкращого розвитку фаєру у нашому місті і в нашій країні, тому що я теж є частинкою цього дійства, тому я щиро вболіваю. Мені приємно бачити таких цікавих гостей, не тільки в студії, а також на різних фестивалях. Це люди, від яких є чому повчитися фаєрщикам і є чому надивуватися звичайним громадянам, які прийшли просто подивитися на це чудове шоу. Я впевнена, вони його не забудуть ніколи. Це можу сказати вам згара. Дякую вам, що завітали до нашої студії. Сподіваємося, що ми вас в нашому місті побачимо ще неодноразово. Дякуємо, що допомагаєте нашим молодим бризер розвиватися, допомагаєте їм ставати кращими, технічнішими, успішнішими. Я ж нагадую гост нашим телеглядачам, що гостем нашої ранкової студії був Сергій Зерг-Порицький, артист вогняного жанру та бризер, людина, яка з вогнем точно на те. Мы не перемикаємося надолго, потому что уже не наша рубрика Витаминный ранок. Сейчас будем смакувати что-то